Технічного Університету України. Сто років тому було вирішено заснувати в Києві Вищий технічний навчальний заклад Політехнічний інститут. У складі КПІ є факультет прикладної математики, а в ньому кафедра прикладної математики, яка є історично першою і провідною в Україні у своїй галузі. В цьому році вона відзначає свій 25-річний ювілей. Пользуюсь, я хочу пригласити всіх випускників кафедри прикладної математики і факультету прикладної математики. начиная с первого выпуска 1975 года по нынешний 1998 года выпуск. На день факультета прикладной математики, который посвящен празднованию столетия КПИ и 25-летию кафедры прикладной математики, день факультета состоится 21 мая во Дворце культуры КПИ, начало торжеств. 14 часов 30 минут. Кафедра прикладной математики готовит инженеров математиков. Спеціалістів в галузі розробки програмного забезпечення сучасних обчислювальних мереж, комплексів ЕОМ. Навчання проводиться за програмами з поглибленим курсом математики. Випускники кафедри отримують диплом інженера математики. Склад їх роботи моделювання на ЕОМ складних об'єктів і процесів, проєктування систем обробки даних і штучного інтелекту, розробка математичного і програмного забезпечення систем автоматизованого проєктування в різних проблемних галузях. Хочу пригласити. будущих наших студентов, ныне школьников, молодежь, которая хочет получить образование в области компьютерных наук, приходить к нам на учебу, на подготовку. У нас есть прекрасная школа довузовской подготовки. В течение 7 месяцев студенты, прошу прощения, слушатели, обучаются, подтягиваются до необходимого уровня, сдают вступительные экзамены и продолжают дальше учиться на различных факультетах нашего университета, в том числе на факультете прикладной математики. Добро пожаловать. Наши гости, студенты, мне представлена большая честь поздравить нас всех с вами вместе с ведущим юбилеем Славного научно-технического университета Украины, КПИ, с юбилеем четвертого века для создания сказать, преподавательной математики в рамках нашего родного института. Историю института, в общем-то, вы все, я думаю, знаете, читали, много написано на эту тему необходимой литературы. Вот. Факультет у нас, конечно, молодой, ему восьмой годик, и пока идет еще мы отвечали наш плановый, так называемый текущий для факультета. Наш факультет представляет ведущие преподаватели, известные. В середине 60-х годов возникла настоятельная необходимость подготовки специалистов в области математического обеспечения ЭВМ. И вот у истоков нашей специальности стояла бесспорная кафедра вычислительной техники во ее бессмертным руководителем она считали отчет, почетным следующим кафедрой, членом корреспондента на Украины, э, самофалом Константином Григорьевичем. Э, дальше и собственно кафедра прикладной математики и произошла из э, кафедры э, ⁇ хотелось, поэтому я считаю, что кафедра находится вот, в том э, возрасте, в котором нужно было бы расти и расти. Это первое. Второе, приятно, что кафедра в это время выросло очень большое действительно количество и ведущих э, ученых нашей Украины, и э, ведущих сотрудников, которые работают везде. Приятно, когда сотрудников можно увидеть за рубежом, допустим, в Соединенных Штатах. И это тоже наша кафедра, это тоже наши сотрудники, и они там работают. Приятно встретить их и в Вене, предположим, в Австрии работают. Э, и это как-то смотришь, вот, э, значит, вы достижение. Поскольку жизнь меняется, меняется и требования к этой специальности, меняется ее с первым более серьезным машинам, серьезным решениям, И я снова какие-то не лучше цель, ставить задачи и смоделировать какие-либо процессы. Поэтому это актуально. Только нужно смотреть тело. Сегодня развивается сфера, где другие сферы деятельности связаны, где открыты данные специалистов. За успехи, за религиозные за Всякий род у меня был связан на 20 лет, который не так и мало, и значит, сидеть. Придимительство, что тут много, это тоже много. Но мы все-таки, если станем всеми благодарны и поэтому кафедра, который приехал, должен быть. одну И я думаю, мы с удовольствием его послушаем. Добрый день. Вы такие красивые, счастливые, улыбающиеся. Мне кажется, что вы его стали на хотите. Это обязательно, пока имели сегодняшний день. Я вам всем стали хотеть. все изменяется немножко даже добрее. Что еще хочется сказать? Хочется верить. Но вот тут не знаю, как сказать, почему сказать верить. Что все-таки те знания, которые мы получили на кафедре в институте, хотя бы будем говорить 30% из вас, используя по настощению. Ну, Смотрим более на дискриминацию. И опять понадобятся классные Серьезно, программисты, классные профессионалы. И вот мне хотелось бы с вами встретиться и с теми, которые остались с профессиональными. И пользуясь случаем, что мы здесь все собрались. Постарайтесь друг друга держать. Сегодня жить все-таки много схоже. Кто лучше, пусть поможет, тому потом поможет. И последнее, тоже лично, Сережа Виктория. уже 21 год, как мы покинули, сейчас если я покинул стены этого института. Но, в принципе, вот та атмосфера, которую я уже в прошлом году мы встречались с нашими группами, значит, она все равно остается. Это родной дом, в который приходишь и чувствуешь себя, что тут прошли лучшие годы. А наша организация, в принципе, является в каком-то смысле филиалом кафедры поэма Потому что где-то порядка там сложно сейчас сказать, сколько человек, но где-то до 15 человек, выпускников, как говорят, поймали сотрудников, как говорят, поймал, работает сейчас у нас. был как мы пошли Сейчас он будет с 93 -го года. Является, конечно, непросто, есть проблемы. Но мы продолжаем, вообще говоря, ориентироваться на молодежь. Даже в этих свой коллектив достаточно много молодежи, в том числе чтобы... и И вот причем, в чем преимущество этих ребят, даже по сравнению с вами, они тут только... а задачах справляются, ненормально. нормально взаимодействуют с заказчиками, ну и, в общем-то, чувствуется неплохая подготовка с практической точки зрения. Но у нас институт академический, поэтому мы научное направление. в

Который, есть, который, есть представители 75-го года Выборгска. Да? Есть прекрасные специалисты. И у нас всегда как-то было примерно половина э, девушек, половина парней. Я надеюсь, мы услышим и женщин, и, и девушек, которые закончили или продолжают учиться у нас. Я могу и так громко будет. А заканчивала 54 Сегодня вот здесь присутствуют многие из наших систем. Здесь сидит моя начальник бригады программного освещения Галина Степановна Недогибченко. Тоже мой выпуск. Вот. Интересно это или интересно сегодняшней молодежи. Но мне хочется об этом самостоятельно. По той литературе, которая шла тогда потом, порно всю жизнь. И мои друзья тоже. Вот. И из нас действительно вышло благоприятное. Там, где я работаю, там представителей нашей, нашего кафедры маловато еще, маловато. Наша организация, вы все ее знаете, ориентируется в основном на ХАИ, Московского авиационного института, Харьковского политехнического института. И мы, и мы всегда специалисты очень высокого класса. ну и мы, конечно, забыем. Называть город. МА3, выпуск 1975 -го года. В четверть века. Мы юные совсем. Нас рано почитать. На слово Аксакау. Накладываем века. Размолоды и те, кто нас учил считать. И где бы ни брели, по тропам интернета, где бы виртуальный мир не довелось попасть мы твердо усекли, что в стенах факультета учили так считать, чтобы в грезах не пропасть. Мы ее, нам только нам 25 пока. Ее не досчитать. Собственно, дала нам возможность зарабатывать себе на сегодняшний день кусок хлеба. Значит, я да, и в этом зале мне еще приятно видеть, кроме э, молодых лиц, нынешних студентов, недавних выпускников, э, выпускников предыдущих, ну то есть наших, вот первый выпуск, второй, третий, извините, волнуюсь, волнительно это.